Всем И йоу! С вами Чел на Волге. геймплей, Чел на и Волге? влог, и чел на Волге. Вот он, пупсик. Да ты скотобаза, стой! Пожалуйста. Ну что так? Ну ладно, не будем баловаться. У нас, опять же, как он там называется? Творческая мастерская Брикрикс. Творческая мастерская Бликрикс. И начнем мы с вот такого вот Форд Мустанга. Ну, не совсем Ну, Мустанга. Это ну, по сути, старая версия. ну, да, это старая версия, но это Но Мустанг. написано слов Станг. Нет, это Мустанг должен быть. Ну да, по факту это Мустанг старой версии. Давайте, поехали. Мы сегодня не в городе, мы сегодня на треке. Испытаем его максималку. Ну, у меня там большой тачки, максималка там вообще... И разбиваемость. Кстати, ребята, подписывайтесь на мой канал и на Чела на Волге. Мы будем стараться снимать. Ссылку на канал геймплей я оставлю в описании. А я Чела на Волге. Ну, максималка... Большоватая. Ну, 200 было. Правда, виляет. 202 было. 203 было. 203. И разбивалка на максималке. Ну, это жесткие текстуры. Так, а мы перейдем к моей машине. Я, может, сейчас даже добавлю. О. Так. Дальше у нас на обзоре вот такой вот джип. Да. Переставьте его, я его немного прострелял. Здесь вроде... Да. В принципе, максималка я измерял 81 километр в час. Вот такая у меня подвеска мягкая просто. Вот из-за этого я все не его и показал. Просто. Если когда я выпущу видео, ты посмотришь, что с ним происходило. Ну, это у тебя, у меня все нормально. Вот. Нет, даже 85 было. 85. Я насчет мягкой подвески, Сейчас, мне нужно отойти. Я сейчас быстренько. Насчет мягкой подвески я добавлю один автомобиль. Так, я здесь. Угу. Ну, в принципе, тачка удобная, красивая. Пока этот автомобиль такая для трека. Ну, в смысле, для трека. Такая оффроуд машина, можно сказать. Ну, можно так сказать. Ой-ой-ой. У нее подвеска очень жесткая, поэтому не переворачивай. Ну, я только хотел сказать, ну, в смысле, жесткая. Хорошая. Только хотел сказать, не переворачивается, только повернул, и все сразу чуть не перевернулся. Опа, вот это прикол. Чё? Раз машина. Опа. Ой-ой-ой-ой. Вот это вот машина. Ну, вот такой вот мне она пригодится. Я даже ее сейчас в мастерской Steam не туда. Так, сейчас я вам покажу, как он называется. А называется он, собственно, вот так. Вот эта машина. Так, вот. Скриньте. Вот. Думаю, мы еще на обзоре моем покажем вот такой вот мерседесик, но мы перейдем к машине Чела на Волге. Ну, да. Сейчас, подождите. Что-то я не могу. V6. Ну, V6 не такой уж и жесткий. V8. На нем ездить невозможно. Не, ну прикольно. О, леворуль. Ой, праворульная. Я не так написал. Да, праворульная. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Знаете, в чем прикол? Я подумал, здесь ГДЗ написано.
Вот она. Скачать. Так. М. Так. Ну, вот такая вот Так, Сацума. ну, давайте, поехали. А, нет, я еще один автомобиль не поставил. Еще у меня на Ну, дашь обзоре. тебе 5. Нормально. Так, поехали мы. Мы едем на вот такой вот машинке. Она, можно ее считать как Док Хадсон, она дрифтовая, особенно по грунту. Правда, я что-то не там поехал. Вот тут. Вот такие вот дрифты она выполняет. Еще был жесткий дрифт Док Хадсона, где он с рулем влево вот так ехал. Во. Ну, я пытаюсь чуть-чуть показать. Вот так. Ну, руль влево, Могу чуть-чуть показать. и он вот так вот ехал. Могу показать, если попробую. Не Давай надо. попробую. Ну ладно. У нее открывается левая дверь. То Ну, это правая. понятно. Все у нее открывается. Ну, все, короче, открывается. А мы перейдем к Сацуме. Тогда. Сацума, она из рода, ну, то есть мы знаем ее, кто-то знает из My Summer Car, из такой игры. Может быть, скоро я запишу ролик. Вот. Так. Все у нее тоже открывается, багажник, вот. Да, открывается все. Стоп. Так, внутри вот так вот. Да, капот открывается правильно. Вот так. Ну, мы... Так. Вот такая вот машинка. Давайте Так, мы проверим щас- максималку. Кстати, мы не проверили максималку V6. Ну, V6 он не такой уж быстрый, то есть. Да, мы знаем. Мы знаем. Ну так, 140, 145. 51, 152. Ну, максималка 152. Так, сейчас мы попробуем разбиться. Так. И. Ой, блин. Так, давайте с переворотами. Даже на колеса встали, но не такая уж и разбиваемость у нее. Ну, нормально. В принципе, вот такая модификация. А мы переходим к другой машине. И я покажу, как это Сацума называется. Это полуторка. Так, вот так вот Сацума. Ну вот, скриньте. Кому надо. Так, а Вот мы такая. переходим к ГАЗ. Вылези из руля. Это ГАЗ АА полуторка. Так как она перевозила военных, сзади есть это сиденье. Геймплей, если хочешь, сядь назад. Она, можно сказать, нет, это тоже не быстрая. Вот такой вот у нее сигнал. Сзади не открывается, спереди открывается, капот у нее не открывается. Вот издалека вот название как будто кажется ГДЗ. На самом деле ГАЗ. А я согласен. Ну, не такой уж и быстрый автомобиль. Ну, это понятно. Надеюсь, у меня звук записывает. Если не записывает, это фиаско. Ну, я всегда проверяю. О, ну тут все хорошо сделано, то, что видно. Ну, на пятой Ну, они, в принципе, километров 65 тогда ездили. Вот, 62 километра. Ну, 62, да. 63. 53. 60, километров. 64. Ну, не доходит до 64. Не, вот показывается быстро. Показывается, но мы-то не
едем все 4. Ну давай разбивайся, короче. До конца. Хотя... Вот, об этот. Ну, это русский автопром, что вы хотели? А ей пофигу. А мы переходим к следующей машине. Это у нас Мерседес. Так, подождите. Это у нас Мерседес. Бенц. Ну вот, видите Это сами. Mercedes-Benz 814 D Maxi One. Да. У него все открывается, окна даже открываются. Вот, двери. Сзади тоже открываются. Ну, очень хороший мод. Так, садись. Чел на волке. Вот у нас поворотники работают. Мы продолжим. Так. Такой вот мод. То есть и внутри тоже на кнопку нажимается, вот внутри тоже свет включается. Так, посмотрим ее максималку. Вот рычаг у нее. Ну, Ой. 120, 130, 140. 140. 140. 150, наверное. А, 145, 46, 47. 147. Сто 47. Геймплей. Давай сейчас разобьемся. Мне Да, надо давай. дойти минут на 2. Разбиваемость, как видите, такая хорошенькая. Ну, мы вот так вот въехали мордой, поэтому ничего необычного. А я скоро подойду. Так, ладно, а мы пока быстренько еще одну модификацию сделаем. Проверим. Это у нас GM, ну вот видите сами. Очень хороший мод, но ничего не открывается, к сожалению. Фары работают. Но, по моему мнению, он мне понравился. Просто тоже подвесочка. Так, продолжим. Так, я пока еще одну тачку свою рассматриваю. Это GMC, как я понимаю. Ой-ой-ой. Ну тут видите просто. Это Якун Денали.